Скажи, что для нас означает якисная сборка? О, это хороший вопрос, Алена. Вот смотри, вот как выглядит это сейчас, да? Ну, вроде бы как провода, вроде бы как и не, и не совсем красиво. Но если обратить на каждую детализацию этого всего, то это как бы не то, что там уровень, это опыт уже, десятилетний опыт нашей практики. Вот подойдем, возьми телефон, пошли, подойдем сюда. Я тебе покажу вот сейчас, вот сборка была, которая много лет назад вот стоит как образец такой. Вот смотри, как раньше мы собирали, да? Вот так. Я считаю, что вот это был вот вот, вот это вот это запчасти примерно около 7 лет. Не сказать, что это там ломалось что-то, но с опытом ты дорабатываешь уже те мелочи, чтобы было удобно, было удобно его обслужить было удобно его собирать, чтобы он был качественный, чтобы не попадала туда вода, если это наружный экран, потому что вода это проблема всей в принципе электроники. Куда бы не попала вода, даже машины, утопленники, когда там с Америки покупают машины, это конечно ужасно, но есть такое в Украине. То самое худшее это никогда ДТП там крыло побито, а самое хуже когда машина утопленник. Вот это так же самое и для нашей электроники. Вода это, это все, это критично. Ну и сборка, состыковка модулей, это все. Это все качество, это наш десятилетний опыт.